И добрый вечер, дорогие телезрители. Понедельник, 19:30. Вы включаете свои совершенно разнокалиберные телевизионные приемники, включаете канал или НВК Саха, или Саха-24, попадаете на программу «Не пропусти главное». И с вами я, Дмитрий Аргунов. На минувшей неделе одним из таких значимых событий стал инициированный, возможно, поскольку в этом еще нет уверенности, главным архитектором города, вопрос древний, как тут выразились, само течение времени, о рекламных конструкциях и вывесках. И об этом, является ли это мерами по выработке единых каких-то правил, или это может быть часть какой-то компанейщины, которая присуща во время подготовки к спортивным играм «Дети Азии». Об этом мы поговорим сегодня с нашей многочисленной и компетентной аудиторией. Мы начинаем. Говорить о компанейщине, конечно, не хотелось бы, но ньюсмейкер прошлой недели Ирина Дмитриевна Алексеева, главный архитектор города, которая считает, что город должен иметь свой некий архитектурный облик. И рекламные конструкции, в том числе и многочисленные вывески, в том числе, и я еще раз скажу, во многом, вот, может быть, этот шум был инициирован довольно агрессивными, скажем так, вывесочной политикой неких алкомаркетов. Да? Спровоцирован. Спровоцирован, да. Мы осенью говорили. Возможно. Так ли это? Давайте, вы мне посоветовали, скажем так, воспарить над ситуацией. Да, я попробую, поскольку близок и к вашей стороне, и к вашей стороне, и к этим тем более, но попробуем. Давайте вот хронология событий. С чего все это началось? Ну, во-первых, всем добрый вечер. Все началось с того, что сегодня в рамках все-таки подготовки к международным спортивным играм «Дети Азии» и плюс во исполнение, значит, вот того нормативно-правового акта, называемого «Правила благоустройства», да, мы начали работу по урегулированию все-таки, ну, как сказать, визуального мусора, да, города, который сегодня устраивает многих, не устраивает многих. Значит, ну, что скрывать? Визуальный мусор — это что? Это надписи «Мы открылись». Носки, чулки, варежки оптом. Дима, я скажу, вот, например, Да. Мясной двор, да? Мгм. Мясной двор, яркий пример, и торговый дом «Олимп». Что висело вот на фасадах этих зданий? Это был визуальный мусор. Это не то, что украшает город, это не то, что олицетворяет свой облик столицы Республики Саха-Якутия. Об этом говорил Егор Афанасьевич Борисов при первом объезде, когда все-таки обратил внимание города на то, чтобы убрать несанкционированные, возможно, не очень хорошего качества информационные вывески и рекламные конструкции. Город начал в этой части работать. У нас есть правила благоустройства, в соответствии с которыми мы направили предписание, и наша административная комиссия начала работать совместно с службой информации, рекламы и контроля. Что произошло далее? Да, сняли. Мясной двор сняли полностью, Олимп сняли, многие тоже торговые, значит, комплексы, там офисно-деловые сняли. Люди начали приходить по новой на согласование. И вот тут-то как раз я, как главный архитектор, столкнулась с тем, что многим людям просто непонятно, во-первых, есть понятие рекламной конструкции, есть понятие информационной конструкции. Вот что касается рекламных конструкций, у нас очень большую работу Сирик провел, и у нас по этой части нареканий больших нету. Они у нас, вся реклама, которая сегодня в городе есть, практически она вся у нас согласованная, и она практически на законном основании стоит. Вот что касается информационных вывесок, из-за того, что у нас нет очень хорошего, ну, в городе документа, регламентирующего информационные вывески, как раз и происходит такое, что люди совершенно без согласования, ссылаясь на закон о защите прав потребителей, что каждый собственник обязан информировать покупателей информационной вывеской, вешают ее, ну, куда попало, грубо говоря. И здесь-то я начинаю понимать, что нам нужен механизм, да, механизм взаимодействия. Во-первых, понятно, что мы, как окружная администрация, должны разработать четкий документ, правила, но уже столкнувшись с тем, что когда мы правила благоустройства сейчас начали вводить в действие, у нас появились очень много трений, я и решила просто обратиться к жителям города, к предпринимателям с призывом к тому, что, во-первых, нам нужно просто проводить ликвидацию безграмотности в этой области, во-первых. Дать понимать, рекламный ликбез. Да, рекламный ликбез. Людям дать понимать, что такое качественная информационная вывеска, как другие города делают, и совместно выработать документ, который нам позволит выстроить правила игры. Вот все, о чем я хотела сказать. И когда мы говорим о рекламных и информационных конструкциях, понятно мне, абсолютно я разделяю опасения наших предпринимателей, рекламщиков.
это хлеб. Людям нужно как-то свои услуги рекламировать. Но нужно же это делать не, как сказать, в ущерб всему населению города, не в ущерб архитектурному облику. Давайте мы вместе выработаем правила, в соответствии с которыми наш город будет чистым, комфортным и уютным. Я вас услышал, да? Но давайте обратимся к практике. Мы утром, во время утреннего нашего установочного эфира с Мариной Рожиной рассматривали этот пример. Вот торговый центр Палладиум, он же был такой шикарный, такой весь премиальный там, и так далее, и так далее. Тогда там не предусматривалось никаких, скажем так, ни баннеров, ничего. Да? Потом арендаторы начали возмущаться, как же люди будут узнавать о нашем вообще существовании и так далее. И всеми правдами, неправдами начали выбивать вот то, что, мягко говоря, закрыло вот этот замечательный фасад того же Палладиума. Да? Я уверен, что и в Олимпе, и в, где вы сказали еще? Мясной двор, Мясной и двор, многие да, другие, да, наши Поярково, торговые комплексы. они руководствовались абсолютно теми же посылами. Да? И не все же у нас, допустим, могут заказать какие-то супер-пупер конструкции, которые очень органично смотрятся там и так далее. Вот маленький предприниматель, который, я говорю еще раз, Чулкиновский продает, для него баннер напечатать площадью 2 метра, это будет для него верх вкуса, на самом деле, по его суждению. Вот как вот дифференциацию? То есть вопрос-то, кто будет судить? Является ли это бескусицей или не бескусицей? Здесь, вот этот, да, а судьи Дима, кто, я вопрошаю? Здесь вот я как бы вышла с предложением, да, как главный архитектор города, который озабочен сегодня тем, что у нас должны быть четкие регламенты, правила, документы, нормативка, да, с предложением городу. Но эстетика, это же как... Смотрите, предложение какого рода? Во-первых, мы должны определить для себя, что может быть на фасадах. Сегодня многие собственники говорят, мой фасад, что хочу, то и вешаю. К сожалению, твой фасад, понятно, что внутри все, что касается твоего там обустройства, это все, это право частной собственности. Туда вообще никто не имеет права, и он не касается прав третьих лиц. Да? Но как только внешний облик здания, это касается же не только твоего вкуса, твоего интереса, это касается и жителей, которые живут, видят это. То есть мне хочется, чтобы у нас все-таки появился нормативный правовой акт, а такой пример есть у города Москвы, когда мы признаем, что фасады зданий обязательно, абсолютно все, реклама, информационные вывески, какие-то... Вот мы же, что касаемо проектов зданий и сооружений, всегда все проходит процедуру согласования. Обязательно окружная администрация, как орган местного самоуправления, который ответственен за всех жителей города, должен это согласовывать, регулировать. Вот без этого документа мы, к сожалению, ничего не сможем сделать. Если будет каждый заявлять, тогда, простите, на торговом центре, в котором 50 или 100 предпринимателей, должно быть, что 50 вывесок, 100 вывесок на фасаде здания. Никакой фасад этого не выдержит. Сейчас же так и есть. Вот сегодня так и есть, да. Де-факто. Поэтому нужны правила. Вот какие правила? Давайте обсуждать. Хорошо, я вас сравню, может быть, с Гераклом, который решил расчистить некие Авгиевы конюшни. Да? Я человеку весьма уважаемому мной и моему однокашнику Юрию Валерьевичу обращусь. Да? Вы все-таки... Хоть и были задействованы, скажем так, в рекламной кампании, но сказали, ребят, мне хорошо, а вот вам, предпринимателям, да, как-то не сладко придется, в смысле, с новыми какими-то вот правилами. Твое видение вот этой ситуации, Юрий Валерьевич? Я немножко, Дима, тебя не понял. Да. Я не говорил таких слов, что мне хорошо. Мне грустно от сложившейся ситуации. Но на самом деле я могу долго, пространно рассуждать, однако возьму самую суть происходящего. Мы в сотрудничестве с архитектурой, с Ириной Дмитриевной, со службой информации, рекламы и контроля, с Координационным советом по предпринимательству при главе города, мы, рекламисты, уже начали работу по выработке регламентов, которые будут регулировать размещение информационных вывесок. Как раз таки тех носителей, которые предприниматель обязан по закону о правах потребителей размещать. И мы проработали, в общем-то, достаточно большой пласт работы, прошу прощения за тавтологию, и близки к финишу, к тому, чтобы наконец-таки внести редакцию в правила благоустройства. Эти правила благоустройства уже будут намного мягче, более щадящими к предпринимателям, к компаниям, которые производят рекламу. Поэтому я не совсем понимаю вообще, о чем сыр-бор сегодня. Потому что вопрос близится к решению в конструктивном русле. И я полагаю, что просто сейчас немножко все нервничают из-за близящихся игр Детей Азии.
Поэтому дело только в этом. Другое дело, что произойдет, когда мы, надеюсь, придем к этому финишу. Я бы очень хотел, чтобы мы выработали регламенты, которые позволят предпринимателям, не обращаясь за согласованием, самим понимать, годится их вывеска или нет. Не обращаясь, пусть это будет мне невыгодно, не обращаясь к профессиональным компаниям, чтобы они готовили им документы, чертежи и прочее, прочее. По каким-то простейшим вещам предприниматель должен сам уже, если он умеет читать черным по белому, должен сам понимать, да, я попадаю в рамки этих правил, я могу установить ту или иную рекламу. Но де-факто же такого не бывает. Вот наглядный пример. Да, человек привел утром пример того, как газификация, он нарушил там энное количество пунктов. Да? Газификация. То есть от того, что обрушится рекламная конструкция, ну, он не пострадает физически. Если взорвется газ, Не знаю, людям надо тыкать. Я вот к чему. Он никогда сам по собственной воле не будет разбираться, еще плюс в дополнительном регламенте, который будет на муниципальном уровне ему предложен. Позвольте, не соглашусь. Я своим менеджерам в своей компании всегда говорю, ребята и девушки, к вам в наш офис, к нам в наш офис приходят люди, в основном предприниматели. Это люди, которые прошли горнило различных испытаний. Они прошли через 90-е, они прошли через бандитские там какие-то наезды. Ну, прошу прощения, с чиновниками были какие-то, наверняка у каждого проблемы. У каждого есть экономический. Поэтому, ребята, как только заходит предприниматель, пусть он даже говорит не очень грамотно, и он не вполне разбирается в дизайне, перед вами полубог, перед вами герой. Поэтому, если человек дожил до того, что его бизнес развивается, и он заказывает себе рекламу, это некая вершина. Поэтому я думаю, что не нужно принижать способности предпринимателей, они обязательно во всем разберутся. Другое дело, я хотел, вот, пользуясь случаем, Ирине Дмитриевне и прочим, сказать, что я считаю, что реклама у нас развивается, скажем так, аутентично. То есть она развивается так, как развивается город. Якутский путь, да? Да. Посмотрите, Ирина Дмитриевна, я полагаю... Юрий Валерьевич, вот опять же у меня режиссер в ухе проснулся, да, и говорит, давайте мы продолжим об якутском пути, самурайском пути, якутской рекламы сразу после рекламной паузы. Ты не обидишься на это? Страсти и разговоры вокруг вопроса о рекламных конструкциях, о вывесках и прочем не утихают и во время рекламной паузы. И я бы все-таки хотел, чтобы динозавр якутского рекламного бизнеса Юрий Валерьевич докончил свою мысль о якутском сугубо самурайском пути рекламы. Ну, наверное, сугубого пути нет, конечно. Она аутентична. Я хочу сказать, что так сложилось, что европейские города, они очень скупы на проявление каких-то вот таких вот визуальной информации, яркой визуальной информации. Азиатские, напротив, изобилуют ею. Вы обратили внимание, да? Гонконг, Шанхай, не знаю, вьетнамские города, таиландские. Наш Якутск по сравнению с ними это просто пустыня. Поэтому Якутск все-таки большей частью азиатский город. Да? Мы находимся в азиатской части России, мира. Поэтому превращать Якутск в Вену, не знаю, в Милан, там, не знаю, В Москву. даже в Москву бессмысленно. Он такой, какой есть. И реклама – это выражение того, какие жители здесь живут, какие здесь происходят процессы. И напоследок я хотел сказать, как бы я сейчас не пытался склонить к компромиссу, но момент для зачистки выбран очень неудачно, потому что как и нам, производственникам рекламы, так и нашим потребителям хватает проблем и без этих. Вот ко мне приходит заказчик и плачет горькими слезами. У нее магазин по продаже цветов в 10 метрах от проспекта Ленина. У нее всегда была вывеска, значит, пройдите там 10 метров, да? Она висела на фасаде дома. Да, она работала, кстати. Она работала, конечно. Да, я согласен. Я признаю, что эта вывеска, она не верх вкуса, она, наверное, нарушает какую-то будущую архитектурную композицию, концепцию, прочее. Но что делать человеку? Что делать человеку? Ей остается только, я не знаю,
распродать бизнес, закрыть все, заколотить сосновыми досками окна и пойти пополнить армию безработных или попытаться стать бюджетником. Ребята, предприниматели – это соль земли. Мы даем 4 миллиарда рублей в год, я вот услышал, да, налогов, только городу. Поэтому дайте нам пережить это время. Давайте сделаем какой-то мораторий на различные инновации, перетрубации и прочее, прочее. Хотя бы на период вот этой активной фазы кризиса. Отстрел до сей. Аутентичность якутской рекламы. Да, опять же, вернусь к утреннему эфиру. Мы говорили, что вот есть старый город, да, там 2 здания было, которые Ренессанс и Сисли. Да? Их информационные вывески, они, по мнению Марины Рожиной, они вполне соответствовали европейскому такому дореволюционному, возможно, видению на рекламу. Согласны? Здравствуйте. Вы хотите вот Я город, хотела чтобы бы сплошняком сказать вот таким стал, слово да? такое, да? На самом деле у нас, если пройтись по центру нашего города, все пестрит, прямо все такое разное. У кого-то 6 метров высотой реклама, да, у кого-то там 10 сантиметров. Вообще ничего не согласовано. И как будто вот все фасады делят на 2. Вот первый этаж, и получается верх здания, оно уже теряется. И на него даже человек не обращает внимания. А на самом деле надо это все организованно, чтобы, как сказать, чтобы это стиль здания и стиль рекламы, все было в одной концепции. Вот для этого и хотим создать дизайн-код города Якутска. Ну, довольно бойко начали, в принципе, создавать корпус архитекторов и дизайнеров нашего города. Да? Анна? Я бы хотела добавить, вы знаете, речь идет не о том, что вот какой-то мораторий или, я понимаю, кризис. Есть насущные проблемы, связанные с решением каких-то вот чисто торговых задач вот в этой ситуации, да. Но вы знаете, есть такое понятие, как видеоэкология пространства. Видеоэкология – это новое направление, связанное с экологией окружающей среды. Любые визуальные коммуникации, они всегда должны быть упорядочены, потому что сама психофизиология человека, она, вы сами знаете, что при обилии вот этого мусора, она просто ее не воспринимает. И видеоэкология – это, знаете, вот такой критерий, который в крупных городах, например, очень влияет на стоимость квартиры в данном районе, например. Если вот эта визуальная среда в этом районе благоприятная, то есть это с точки зрения самой организации пространства, организации рекламы, организации каких-то визуальных коммуникаций, необходимых в городе, эта среда благоприятная, соответственно, и среда будет стоить гораздо дороже. То есть видеоэкологический фактор – это немаловажный фактор для любого урбанистического пространства. Поэтому мы с вами должны исходить прежде всего из принципов какой-то общей концепции архитектурного пространства. Я, безусловно, понимаю, что вообще вот суперграфика и визуальные коммуникации, они имеют древнейшую историю, действительно. Вспомните хотя бы советский период, когда через суперграфику можно было просто менять облики городов. То есть это были вывески, это были огромные плакаты, которые просто вот через суперграфику полностью архитектура разрушалась. Примерно то же самое происходит в Якутске сейчас. Это очень симптоматично. Но я думаю, что принятие вот этих нормативных документов, общая регламентация визуальных коммуникаций в пространстве города, а также, конечно же, архитектурно-художественная концепция города, это исторические улицы, несмотря на то, что у нас город имеет, ну, скажем, такую разномастную постройку разных периодов, там и исторические дома, и советский период и так далее, тем не менее мы должны, я считаю, придерживаться вот этой общей концепции. Я хотел бы, Ольге, как просто было лет так 15 тому назад, да? То есть не было вот этого бесчинства этих технологий рекламных, да? На самом деле никогда просто не было. Я работала в архитектуре с 2002 по 2009 год, и вот как Юрий знает, это всегда была какая-то небольшая такая война, которая иногда становилась больше, иногда меньше. Война заключалась в том, что мэрия пыталась устаканить этот процесс, регулировать его, а предприниматели и исполнители, да, их желания, рекламщики пытались выйти из-под контроля, не быть под контролем. И, в принципе,
уже к уходу моему из мэрии ситуация никак и не изменилась. Дизайнеры профессионально выросли, они стали работать лучше, может потому что выросли заказчики, да, которые ездят по заграницам, видят, что такое хороший дизайн. Но сама ситуация продолжала быть стихийной, ну, откровенно говоря, попросту потому, что городское собрание на тот момент игнорировало насущные нужды в этом плане. Сейчас ситуация изменилась. Все, что тут сказано, я думаю, говорилось справедливо. Вот мое личное впечатление сейчас от Якутска, от тех мест, где изобилие рекламы, что они производят впечатление дешевизны. То есть можно говорить о европейской культуре, сдержанной и изысканной, можно говорить об азиатской культуре, такой избыточной, но это не должно быть, центр города Якутска не должен походить на китайский какой-то торговый квартал, весь увешанный баннером. Вот в чем дело. Я думаю, что тут ключевое слово «качество». Должна быть качественная реклама, как по дизайну, так и по исполнению. Часть технологий, я считаю, действительно можно запретить как таковые, как это сделали в Москве с дизайн-кодом, когда баннерные вывески на определенных зданиях в принципе не могут появиться. Вот мое мнение такое. Но просто я все-таки призываю, вот это большинство, 60% этих баннеров, на самом деле, на них написано одно: сдается в аренду. Торговая площадь сдается в аренду, везде сдается в аренду. Вот над этими, над первыми этажами, на балконах, да, висит, продается квартира. Вот эти вот маленькие баннеры, которые частник приходит сделать, да? Не запретишь же. И это на самом деле показатель-то процессов куда худших, чем просто вот так вот. Идет Марина, допустим, по улице, и ее взгляд отточенный и перфекциониста натыкается на некое несоответствие Здесь размерности, типа размера дело и в так том, далее. что существует понятие коммерческого стиля. Коммерческий стиль – это вообще явление очень такое характерное практически для любой культуры. Коммерческий – это что? «Купи меня». Самое главное выражение коммерческого стиля – это приобрести. То есть это упаковка, это бренд-айдентика. Она вся ориентирована на то, чтобы человек купил. Любая реклама, да? Мы же об этом говорим. И в желании перекричать друг друга, это, безусловно, превращается в такую какофонию визуальную, да, которая никому не нравится. Мне нравится. Мне понравилось со структурой Сирик я впервые столкнулся лет 5 тому назад, когда, видимо, опять же, вот как выглядело раздражителем неким, да, здание кинотеатра «Центральный» напротив мэрии, да, оно сплошь было тогда увешано рекламными баннерами там, и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Вот тогда я впервые столкнулся с вашей структурой. На текущий момент, вот какая работа проделана Сириком, и почему вы в начале эфира говорили, что это процесс древний, как мамонт? Добрый вечер, уважаемый Дмитрий, уважаемые участники передачи. Сегодняшние уважаемые телезрители. Да, действительно, вопрос установки, эксплуатации рекламной конструкции, информационной конструкции уходит глубоко, корнями, скажем, хотя бы в 90-е годы прошлого века. Дело в том, что действительно понятие рекламная конструкция и информационная конструкция, они являются двумя большими разницами. Как правильно отметил наш сегодняшний участник передачи, цель рекламы – это продвигать товар. Федеральный закон о рекламе был принят в 2006 году. В принципе, на федеральном уровне установлены основные принципы установки и эксплуатации рекламной конструкции. Это обязательно получение разрешения от органов местного самоуправления. В федеральном законе об общих принципах организации есть полномочия органов местного самоуправления в части выдачи разрешений. И есть, полномочия органов местного самоуправления требовать от участников рынка наружной рекламы технических чертежей, способов крепления рекламных конструкций к объектам и сооружениям, на которых они устанавливаются. Другой вопрос касается информационных конструкций. Дело в том, что в этом отношении, цель информационной конструкции – это, об этом, к сожалению, забывают предприниматели, это информировать потребителя о том, что мы находимся в этом здании, мы работаем со стольки-то до стольки-то часов, у нас вот такой профиль предприятия, и называемся мы вот так. Это все у нас обозначено в федеральном законе о защите прав потребителей, как об этом уже сегодня было сказано. Другое дело, что этим федеральным законом не было урегулировано, каких размеров должна быть эта вывеска, сколько их должно быть, как она должна быть оформлена, где она должна быть размещена и так далее.
Возвращаясь к высказыванию Юрия Валерьевича о том, что период, значит, зачистки, ну, в кавычках возьмем, да, потому что на самом деле никакой зачистки как бы и не происходит. Вопрос, значит, ну, время было выбрано неудачно, было сказано, это все хронологически объясняется. Дело в том, что раз у нас, значит, закон о защите прав потребителей не разъяснял, что такое вывеска и как ее должны изготавливать, значит, предприниматели, хозяйствующие субъекты, возникало очень много споров, потому что на самом деле действительно грань между рекламной конструкцией и информационной, она стерлась. Евгений, давайте, поскольку мы к очень важной части приступаем, да, и я бы хотел, чтобы сообща мы это продолжили сразу после рекламной паузы, давайте мы еще раз акцентируем разницу между рекламной и информационной конструкцией. На этом остановились, хорошо? Мы продолжаем наш эфир, программа «Не пропусти главное». И сразу же вопрос нашего телезрителя, который касается темы, безусловно, нашей сегодняшней передачи. Рекламные конструкции и информационные вывески. Давайте, слушаем вас в эфире. Добрый день. У меня вопрос к Ирине Дмитриевне. Есть ли какая-то концепция, в соответствии с которой нужно оформлять фасады зданий, рекламу, или каждый раз нужно будет согласовывать индивидуально? Спасибо. Очень хороший вопрос. Как раз вот как бы контраргументы наших предпринимателей, что сегодня нет концепции. Ее действительно нет у нас в городе. Недаром вот Марина сейчас пыталась сказать, в Москве, например, в свое время Артемий Лебедев, известный российский дизайнер, разработал дизайн-код Москвы, да, на основании которого разработаны правила размещения информационных вывесок и рекламных конструкций. В других городах сегодня тоже эта работа идет, и в том числе мы, конечно же, планируем. Вот я работаю ровно год, и с самого начала работы я об этом думаю. Да. Другое дело, что у нас, вот, например, в прошлом году, в 2015 году, ну, заявка в бюджет не была поддержана депутатами нашими, кстати говоря. Для того, чтобы эту работу проводить, естественно, нужны небольшое хотя бы финансирование. В этом году мы эту работу запланировали. Вот буквально сейчас у нас на старте все-таки объявление конкурса на разработку концепции внешнего облика первых 5 улиц. Мы об этом с Юрием тоже проговаривали, да, с нашими предпринимателями. Первые 5 улиц мы начнем разрабатывать. У нас 40 крупных улиц, мы на них планируем разработать. Просто вот как раз призывая сегодня, мы говорим, давайте садиться вместе, чтобы эта концепция не была таким пустым документом, на основании которого мы завтра опять общий язык не найдем. Вот сейчас как раз есть время, когда мы можем сесть, обсудить и выработать такие правила, которые устроят и город, и жителей города, и, конечно же, наших предпринимателей. Все-таки я бы хотел еще раз вернуться к тому, на чем остановились с Евгением. Да? Разница между информационными конструкциями и рекламными конструкциями. Да? И да, придерживаясь вот буквально регламента нашего, теперь уже приходится вводить регламент, 30 минут истекли очень быстро. Давайте вот об этой разнице. Итак, действительно, рекламная конструкция – это средство, которое, значит, должно продвигать какой-либо продукт, допустим, реклама Coca-Cola, либо какого-нибудь известного бренда. Что касается информационной конструкции, то по сути своей, по своему понятию, она должна информировать потребителя о месте нахождения продавца. Вот, в связи с тем, что, как я уже сказал, в законе о защите прав потребителей, значит, установка и эксплуатация информационных конструкций не была прописана четко, сложилась такая практика, что, например, какое-либо юридическое лицо имеет юридический адрес в многоквартирном жилом доме, и, значит, благодаря этому оно устанавливает, допустим, большую крышную конструкцию на крышах, простите за тавтологию, либо большое настенное панно. При этом по своему содержанию это действительно является как бы информационной конструкцией. При этом не учитываются интересы как бы и окружной администрации, которая регулирует как бы фасады зданий, да, не учитывались интересы простых горожан на наличие такого благоприятного внешнего архитектурного облика. В декабре 2013 года родилось очень хорошее разъяснительное письмо Федеральной антимонопольной службы, которая является уполномоченным органом федеральной исполнительной власти в области регулирования наружной рекламы. В том письме было сказано, что если, значит, на конструкции изображена, я буквально цитирую, бутылка вина без опознавательных признаков, без марки и так далее, да, то эту конструкцию нельзя считать рекламной. То есть разрешения она на свою установку не требует. Но ее также нельзя и признать вывеской. Эта конструкция у нас будет являться информационной.
А в связи с этим, Федеральная антимонопольная служба рекомендовала, значит, регулировать данный вопрос в правилах благоустройства муниципальных образований. В связи с этим нашей службой, МКУ, служба информации, рекламы и контроля, в 2014 году был разработан проект нормативного правового акта Якутской городской думы, который был 3 сентября 2014 года принят. Отныне, с 3 сентября 2014 года, значит, к установке на территории городского округа город Якутск допускается 10 типов информационных конструкций. Если сравнивать, допустим, с той же Москвой, то это достаточно либеральные правила, потому что в Москве оставили всего то ли 3, то ли 4. Я сейчас точно не помню. Значит, туда вошла так же, как классическая вывеска, да? Есть настенное панно, есть консольная конструкция, крышная и так далее. То есть все 10 типов, которые предприниматель может обозначить свое местонахождение, исходя из того места, где он находится. При этом, депутатами Якутской городской думы был дан срок, такой, скажем, адаптационный. До 1 сентября 2015 года наличие у предпринимателя информационной конструкции, не соответствующей новым требованиям, не являлось составом административного правонарушения, предусмотренного на статьей 6.12 Кодекса Республики Саха-Якутия об административных правонарушениях. Вот Юрий Валерьевич говорит, что время выбрано неудачно. На самом деле, как я уже сказал, началось с разъяснения фаз, с появления нормативного правового акта и с истечения года на приведение информационных конструкций в соответствие. То есть свою черную метку предпринимателям вы высылали уже год назад? Естественно, во-первых, предприниматели, они осуществляют деятельность на свой страх и риск и, в принципе, должны наблюдать за изменениями законодательства в той или иной сфере, тем более в той, которая касается буквально всех. Кроме того, нами была проведена кампания в средствах массовой информации. Мы пытались все это разъяснить, предупредить наших уважаемых предпринимателей о том, что такие требования будут они уже введены, а с 1 сентября наличие такой конструкции уже будет являться составом административного правонарушения. Во исполнение решения, я акцентирую внимание на том, что окружная администрация является исполнительным органом власти местного самоуправления, да, а нормативный правовой акт принят Якутской городской думой. То есть мы на самом деле, по сути, исполнители. Вот. И был утвержден все план, зависит от депутатов, да? Был утвержден план, да, по реализации вот этих новых положений. И я бы не стал связывать его с проведением международных спортивных игр «Дети Азии», да, потому что он принят был в 2015 году, и он длится до окончания этого года, до 2016 года. То есть в данный период мы должны попытаться привести все информационные конструкции в соответствии с новыми требованиями. А что касается разработки архитектурно-художественных концепций, это полномочия окружной администрации уже предусмотрено в этом нормативном правовом акте, который называется у нас «Правила благоустройства городского округа город Якутск». Кроме того, в области информационных конструкций нами сейчас готовится проект административного регламента оказания муниципальной услуги, согласования, дизайн проекта информационной конструкции. Если взять, допустим... Это вот тот проект, который уже висит на сайте, да? Да. Я сейчас про него немножко, буквально пару слов скажу. Да? На самом деле обязанности согласовывать свою информационную конструкцию предпринимателя не имеется. Кроме того, я хочу сказать, что это обязанность предпринимателя иметь такую конструкцию, предусмотренная, как я уже сказал, федеральным законом о защите прав потребителей. То есть это его не является его прихотью, он обязан ее иметь. Значит, вот, допустим, я предприниматель, у меня информационная конструкция не соответствовала новым требованиям. Ко мне пришла административная комиссия, выдала предписание о демонтаже, либо привлекла к административной ответственности. Я ее снял, предприниматель, да? Потом я внимательно прочитал эти новые требования, правила, и я вижу, что на фасаде дома, в принципе, есть место, я могу здесь повесить, да? Но я сомневаюсь в том, что я это сделаю правильно, и я правильно понял, опять-таки, извиняюсь за тавтологию, эти правила. В таком случае я обращаюсь в окружную администрацию и прошу согласовать размещение этой информационной конструкции. Вот очень хорошо сказал Евгений. Правильно ли я сделал? Если эта информационная вывеска планируется к размещению на фасаде здания. Второй есть вот вариант, если внутри, да, пожалуйста, тут
Согласования как раз никто не будет требовать. Да, обязаны в соответствии с Но закон-то федеральным говорит законом. о том, что Закон говорит, снаружи, что обязаны, а закон не говорит, снаружи или внутри. Закон как раз вот, он Нет, ничего не понятие говорит. вывески предполагает именно наружное размещение. Нет. Да. Вот как раз Евгений Об здесь этом совершенно говорят прав. все пленумы Высшего арбитражного суда, Верховного Евгений, суда как и так раз далее. вот здесь Это вот, устоявшийся деловой обычай. и здесь я так готова Так, все-таки поспорить. давайте мы участникам рабочей группы Координационного совета, да, Лена Данилова, здравствуйте всем. Я бы хотела продолжить, да, речь об административном регламенте согласования дизайн-проекта. Вы говорите, что у предпринимателя есть альтернативы. Если он прочитал, он уверен, он сделал, установил, все хорошо. Или он прочитал, сделал, но не уверен и идет в окружную Это администрацию. трактовка Евгения, давайте не будем путать, да, Елена, это Да, трактовка но Евгения. на сайте тот характер документа, который я читаю, он носит обязательный характер. Я считаю, что если это информационная вывеска, которая висит на фасаде здания, это должно быть обязательно, но у нас нету документа, поэтому я же и выхожу с предложением, что это все-таки должен быть нормативный правовой акт нашего города, да, принятый жителями. Если жители неравнодушны к своему городу, к тому, что висит на фасадах, мы можем принять такой документ. Если жители, ну как, грубо говоря, им плевать на то, что висит на фасаде, да, тогда да, такого документа, скорее всего, не будет. Вот я, например, поэтому призываю людей. Это обязательно должно быть согласование. У нас, к сожалению, сегодня нет такого документа. А федеральный закон о защите прав потребителей, как он называется, там нету вообще даже строки о том, что это должно быть на фасаде. Нету. Обязаны, да, предприниматели иметь свои вывески, но не говорится о том, что это на фасаде. И вот я по этому вопросу задаю. Почему на фасаде должно быть 50 вывесок, а то и более? Вы посмотрите, Нет, какие ну, у нас в крупные регламенте торговые сейчас комплексы. же не идет речи о фасаде. Там нет слова фасад. Информационные конструкции. ну, То я есть все. Нет, я Вот хочу еще я и дополнить. режим Можно интернета, еще, да. я хочу дополнить. Дело в том, что, Ирина Дмитриевна, если на фасаде не будет режима работы, а это тоже информационная реклама, да, то придет Роспотребнадзор и наградит штрафом 5 Здесь тысяч. у меня очень хороший ответ. Если торговый комплекс крупный, в нем 50 арендаторов, то, пожалуйста, расписание одно повесьте. Я уж не думаю, что у 50 собственников 50 расписаний. И нет смысла вообще вешать это на фасад здания. Одну информационную вывеску, пожалуйста, о расписании режима работы её торгового тоже надо комплекса. Тем более на том, Абсолютно что ее верно. нужно Абсолютно. согласовывать. Вот смотрите, Лена, я Нет, тогда на самом понимаю, деле это что... хитрость, наверное, арендаторов, которые просто обнаружив вот эту лазейку, да, мы обязаны информировать о Вот. своем наличии Люди в данном недопонимают. торговом центре. да, Люди Ирина Дмитриевна? недопонимают, да, Мгм. просто обязанность информировать население. И пользуясь этим, многие, на самом деле, под информационными вывесками скрывается реклама. Они рекламируют свой товар. Кто перекричит, кто сделает ярче, кто сделает больше, кто повесит выше. Из-за этого получается визуальный мусор. Всего-навсего. Если надо говорить о том, что это обязанность, то, пожалуйста, вешайте в своих бутиках, там 100 бутиков. Но вот здесь вот как раз правила игры. Давайте разработаем. Торговый комплекс, например, я не знаю, проспект, да? Почему на нем могут висеть только, вот, я не знаю, Глория джинс, там еще что-то, еще что-то? Вы представляете, сколько в проспекте сейчас у нас собственников? Если все на фасад вывесят, во что мы превратим это здание? Начинает у нас портиться здание ЦУМа, да? Внешний облик. Уже много, слишком, чересчур уже много этих вывесок пошло. И здесь поэтому я думаю, что обязанность согласования дизайн-проекта должна быть не на арендаторах, а на собственнике этого здания. Потому что арендаторов их много, и никто не должен их обязывать каждого прийти, там что-то пересогласовывать. Это вообще не... Ирина Дмитриевна, Лишний я, будет я- концепция. со всей строгостью могу сказать, что собственник, если он не даст возможности арендатору рекламироваться, в том, что он находится в данном торговом заведении, он просто не пойдет и не будет платить ему арендные А есть платежи. очень хорошие разные методы современные, да, к рекламе. Их множество. Вот как раз наша задача профессионалов Я показать. понимаю. Сейчас, секунду. Сразу после рекламной паузы мы вернемся к завершающей части нашего разговора о том явлении, которое сейчас постигает город Якутск, об упорядочении информационных конструкций. Еще раз говорю, что вклиниваться в наш разговор открытый, и я, по крайней мере, считаю, что беспристрастным могут все. Ирина Владимировна, почему вы сказали, что участники Координационного совета по предпринимательству при главе города Якутска, они как бы роль статистов? Отнюдь. Еще раз говорю, вся вот эта инициатива исходит. Давайте вот вам дадим такое коронное слово.
Спасибо очень большое. Да, действительно, меня очень интересует это и волнует эта проблема. Почему? Потому что в нашем союзе очень много предпринимателей, причем они имеют разный вид деятельности. Это и кафе, и рестораны, и парикмахерские, и магазины в том числе. И, естественно, мы получили и пожинаем сейчас то, что имеем, только от того, что не было никакой определенной концепции. И, естественно, не было такого, видимо, архитектора, который сразу хотела бы видеть наш город прекрасный. Но такого не бывает. И, читая правила благоустройства, принятые нашими доблестными депутатами Гордумы, и читая его, мы не могли понять, в чем все-таки заключается концепция рекламных конструкций, вывесок и прочее. И, создав при Координационном совете рабочую группу и согласительные комиссии при СИРИК и архитектуре и градостроительства, мы нашли точки соприкосновения, мы нашли общий путь развития города в рекламных конструкциях, информационных конструкциях. Уже есть выработанная определенная позиция, но нас смущает вывешенный сейчас на сайте администрации административный регламент, который конкретно перечеркивает нашу работу полностью, которую мы делали в течение этого месяца. И поэтому мы сегодня и хотели бы выяснить, с какой точки зрения будет действовать этот административный регламент, в какой ее части будет действовать. Почему? Потому что предварительная договоренность была. Существует в правилах благоустройства 10 информационных конструкций, на которых согласование не требуется. Если человек, предприниматель, открывая, либо уже работая на своем предприятии, он прочитал эти правила и понял. Я еще раз хочу сказать, он понял, как, что, чего дальше делать. А административный регламент, который сейчас именно появился, он перечеркивает всю нашу работу. И он говорит о том, что надо все информационные конструкции согласовывать в отделе в архитектуре. Но правильно мы сейчас, вот, в принципе, разговаривая и кидая реплики в рекламах, мы все-таки согласовали и поняли друг друга, что нет. Это касается единственного того дизайна проекта, которого предприниматель хочет что-то супер навороченную какую-то свою рекламу, и он не вписывается в информационные какие-то конструкции, и он идет и утверждает только в этом случае: да, мы согласны. Здесь, конечно, никакой проблемы нет. Во-первых, это освобождает лишний раз предпринимателя от того, чтобы он пошел в рекламную кампанию, заказывать проект. Это определенная доля денег. Плюс еще к тому же он должен потратить какую-то долю времени, утвердить этот проект. Естественно, это тоже определенные деньги, определенное время и определенные потом будут еще нарекания. Вдруг впишется, вдруг не впишется, правильно? Ведь не... И самое основное, что бы я хотела бы сказать, вы знаете, еще очень сильно смущает, кто объективно будет подходить, это хорошо, а это плохо. Ведь это все равно будет субъективный взгляд на эту рекламную конструкцию или информационную конструкцию. Вот чего мы боимся. И есть же понятие такого худца. А что мешает вот это написать на административном регламенте? Он постоянно уже принятый, да? Он сейчас Регламент. у нас, Евгений, Что мешает написать там проект? Это проект административного регламента оказания окружной Но если администрации. люди боятся, то почему ты мне написал Муниципальные проект? услуги. Я сейчас все объясню. Во-первых, я хочу поставить все точки над «и», да, и заявить о том, что у предпринимателя нет обязанности согласовывать свою информационную конструкцию. Я уже начал говорить о том, что, в принципе, если человеку пришло предписание, он удалил несоответствующую информационную конструкцию и, прочитав правила, нашел место, где он все установит правильно, на этом все у нас как бы и заканчивается. Но если он, как я уже сказал, сомневается в том, что он выбрал правильное место, что он не нарушит установкой своей новой информационной конструкции действующих правил, он вправе, то есть это его волеизъявление, он вправе обратиться в окружную администрацию за оказанием данной услуги. Он может, должен написать заявление и представить дизайн-проект данной информационной конструкции, который будет рассмотрен главным архитектором города Якутска и муниципальным казенным учреждением службы информации, рекламы и контроля. Если она не будет соответствовать, мы напишем, что в принципе вы нарушили такой-то пункт, и вам необходимо сделать так-то, так-то, так-то. Есть еще третий вариант, когда предприниматель будет обращаться за оказанием данной муниципальной услуги. Если здание, в котором он находится, помещение, в котором он находится, вообще не позволяет установить информационную конструкцию, 10 этих типов, не нарушив правила благоустройства,
тогда он вырабатывает свой, какой-то 11-й, ну, как мы уже сказали, да, 11-й вариант и согласовывает его с окружной администрацией города Якутска. Данный проект рассматривается на предмет того, что действительно из всех 10 типов, которые установлены, да, в правилах благоустройства, он не сможет установить такую информационную конструкцию, поэтому согласуется какая-то уникальная информационная конструкция. Речь идет только об этом. А что касается внешнего архитектурного Ну, облика... где 11, там и 12, 13. Да, на самом деле, Не, вот ну можно и немножко 11. размытые у нас правила игры, получается. Совершенно согласна с нашими Вот, правила предпринимателями, игры да? в отношении, допустим, торговых центров. Нормативный правовой акт, правила благоустройства, о которых я все время говорю, да, он предусматривает такую возможность для окружной администрации города Якутска. Там речь идет о том, что окружная администрация города Якутска вправе принять в отношении отдельных улиц, отдельных зданий архитектурно-художественные концепции. То есть своим нормативным правовым актом, это будет, скорее всего, постановление окружной администрации города Якутска. Например, старый город будет расписан от и до. То есть на этом здании возможно установка информационной конструкции такого цвета, выполненной, Так ну, это грубо и говоря, есть дизайн-код церковно-славянской города. вязью и так далее. Мы, в общем-то, вернулись, Давайте, да, к да, тому, с чего Юрий начали. Валерьевич, а то он... Я кусаю пальцы и думаю, молчи, не говори ничего, это только повредит ситуацию. Ну, уже не могу. Старый город. Да, там все прекрасно. Там действует информационный код. Есть там бизнес? Там бизнес есть? Там что-нибудь вообще шевелится? Это старый мертвый город. Это может сохраняться вот в виде вот такого новодельного квартала. И А слава чего богу. же, Юрий, там же очень много у нас магазинов. Да ничего там не работает, Ирина Дмитриевна. Ну Ничего как там это не работает. Там Как это не работает? Попробуйте снять офис и попробуйте что-нибудь продать. Бесполезно. Меняется. Там только юбилей закатывать. Меняется. Нет, на самом деле предприниматели. мы же согласились Там кроме совершенно, Махтала что ничего не работает. Я должно хочу быть сказать- районирование, да. То есть мы Простите. не можем на равные позиции ставить центр города и окраины. В этом мы совершенно с вами согласны. У нас нет абсолютно Ирина противоречий. Дмитриевна, я хочу закончить мысль, которая мне не дает покоя. Я вот слышу концепция. Я слышу это и терплю, да, хотя на самом деле я не разделяю оптимизма на этот счет. Почему у вас, простите, у чиновников всегда такое неодолимое желание все разложить по полочкам? Вы не думаете, что, не знаю, дерево растет не по концепции, оно растет вот по законам природы. Вот ветер подул в эту сторону, оно немножко искривилось, да? Солнце светит с этой стороны, оно развернулось в эту сторону, и оно прекрасно в конце Вот концов. Оля очень хорошо сказала. Это и есть концепция, да. Есть В вашем понимании концепции это если вы это здание дерево- фасада, а вот Монолит. здесь вот так, а здесь это, А если вы здесь это не дерево больше так. завесите баннерами, должно да, это быть, будет так и уже должно не быть. Совершенно дерево. согласен с Юрием. Пусть будет буйство красок, пусть будет побольше плакатов. Это Шанхай будет. Огромные плакаты, маленькие плакаты. Чайнатаун будет это. Пусть бизнес, который не может себя продать, пускай он загнется к чертям собачьим, и плаката его не будет. Но давайте все расчертим, вот так разлинуем, и будем сидеть и ждать, когда к нам придет покупатель. Порядок, вы знаете, да, порядок Не это будет смерть. такого. Хаос это жизнь, понимаете? Нельзя пытаться бизнес загонять в какие-то рамки. Он никогда этого не потерпит. Не, возможно Всегда ли будет на муниципальном стихия. уровне внести налог на уродливую рекламу? Нет, Ну прямо скажешь тоже. нет. Нет, ну, это Это уже, опять конечно, субъективизм. Кто будет читать, это красиво больше или занесет, плохо? Это же вот, все равно будет. Вот, с этого мы начали, судьи кто, да, Ирина Владимировна? Конечно. Все-таки мы с этого начали, и Ирина Дмитриевна, да? Где некий худсовет на основании эстетического вкуса будет, огласите весь список. Дима, вот Совершенно, здесь да. прозвучала Вы фраза. Вы все время утрируете. Нет понятия, кто-то оценивает. Вот сегодня люди думают, что главный архитектор сидит и просто по личным притязаниям нравится или не нравится. Нет такого понятия. Есть понятие город, общность людей. Вот я призываю все-таки нас... Но это депутаты. Почему депутаты? А Вот вы все время вкус у них говорите, или специфический. предприниматели, мы делим город как общность. Мы делим там вот есть главный Общественная архитектор, среда есть всё-таки. журналист, есть предприниматели, а есть депутаты. Нет такого, есть жители. Есть жители, которые все-таки С должны разными понимать, вкусами. что город нужно. Ирина Дмитриевна, согласитесь, что реклама, которая была в начале 90-х, Ольга Афанасьевна, и реклама, которая сейчас, это все-таки разные вещи. Заказчики растут, люди развиваются. Давайте их не будем Но загонять в всё-таки, рамки. Юрий, Пусть Мы они не сами, загоняем в рамки, сами Юрий, не дойдут надо до этого. утрировать. Юрий, Ну, давайте можно, мы оставим да? тогда Можно Олимпию я завешенной. небольшой экскурс в историю? да? Не, И- уже времени фактически не остается, да, Юрий? Экскурс истории. Я, конечно, знаю, что экскурс истории якутской рекламы от Юрия Малтугуева — это нечто. Я хочу ее увидеть вот так вот в виде книги, да, когда-нибудь, Юра. И всегда я это говорю. На самом деле, вот процесс, который запущен был в пятницу, да, общественные слушания и так далее. Чем больше народу вовлечено в этот процесс,
тем меньше будет чьих-то интересов попрано, тем меньше будет Совершенно верно. каких-либо, да, вот мне на пятку наступили, конкретно вы, допустим, да, или мне на мозоль наступили, конкретно вы. Вот этих моментов, чтобы им было меньше. Согласен с этим? Ты в депутатском корпусе был представлен и так далее, отлично с этим знаком. Поэтому я считаю, что процесс запущен правильно. Но вот вовремя или не вовремя, связано оно с определенными компаниями или нет, об этом еще вопрос оставляем открытым. Это была программа «Не пропусти главное». С вами был Дмитрий Аргунов, и мы разговаривали о рекламе в нашем городе.